Слово «дзюдо» переводится как «путь деревянной палки» и означает классическое японское боевое искусство владения этим видом оружия. Изначально цель этого искусства заключалась в том, чтобы научиться, используя всего лишь простую палку, напоминающую трость для ходьбы, противостоять в бою человеку, вооруженному мечом. Основным видом оружия в дзюдо является обыкновенная палка или дзё. Дзё – деревянная палка, применяющаяся как оружие в ряде японских боевых искусств. Сегодня для занятий дзюдо используется стандартная палка длиной 128 см и диаметром 26 мм. Comme il arrive souvent dans les ryu traditionnels, la position de base est hammi, c'est-à-dire qu'on n'expose que la moitié du corps. Dans les budo plus modernes, au contraire, on va se trouver de face. Dans les ryu classiques, en général, la position est hammi. On ne présente que la moitié du corps. À l'inverse, dans les budo plus modernes, comme par exemple le kendo, on utilise une position frontale. Donc toujours respecter hammi. Lorsque l'on part de la position shizentai pour prendre la position hammi, les pieds suivent le mouvement naturel du corps, comme ceci. Несмотря на свою кажущуюся незатейливость, палка обладает свойствами многих других, более благородных видов японского оружия. Ею можно бить как мечом, сметать как алебардой, колоть как копьем. Дзюдо, или как его называли до середины 20 века дзюдзюцу, изначально входило в компетенцию профессиональных воинов. Искусство дзюдо создал самурай Мусо Гоноске Кацуёси в начале 17 века. И, согласно легенде, впервые применил его в поединке со знаменитым мастером меча Миямото Мусаси. Гоноске назвал свой оригинальный стиль владения деревянной палкой синто мусурю. В первоначальном написании название синто мусурю означало «школа истинного пути Мусо». В современной же традиции, которая сложилась в конце 19 века, слово «синто» интерпретируется как «путь богов». Les deux premiers kion, les deux premiers mouvements de base, enseignent les deux façons principales de prendre un jo. Vous avez honte, qui correspond à la façon de prendre un couteau, et donc de couper, et vous avez gyakte ou sakate, qui correspond à la façon de prendre par exemple un marteau, et qui sert à frapper. La honte, l'arme, et dans la main avec le maximum de surface. Donc la saisie du jo permet d'assurer une coupe, alors que gyakte permet de frapper l'adversaire.
Une autre notion importante du Jo, et pas seulement du Jo, mais également du Budo en général, est la notion de Kikentai, que l'on peut traduire par coordination entre le corps et l'arme. La règle est que je n'expose pas mon corps avant que mon arme soit efficace et menace l'adversaire. C'est-à-dire que, si je peux exposer un théorème, ce serait que le corps n'avance pas tant que l'arme n'a pas dépassé la verticale du corps. D'un point de vue pratique, donc de la position, par exemple, Honte, le corps n'avancera pas tant que mon arme n'aura pas dépassé ma verticale. Comme ceci. Et indépendamment de la façon de tenir le Jo. Стиль, основанный Мусо Гоноске 400 лет тому назад, успешно прошел испытание временем и через 25 поколений мастеров дошел до наших дней. Современная система Синто Мусо-рю включает в себя 12 базовых движений и 64 тренировочные формы с дзё, сгруппированные в несколько серий. Но в отличие от оружия, имеющего лезвие, в дзё используют оба конца, а боевая дистанция варьируется в зависимости от хвата палки. На тренировках по дзюдо ученики вначале изучают 12 базовых движений, так называемых кихон. Они используются как способ введения новичков в дзюдо, а также являются отличным инструментом для оттачивания мастерства старших учеников. Сегодня новички, как правило, начинают обучение с индивидуальных упражнений. Сначала они изучают движение с дзё, позже переключаются на меч, и уже потом приходят к отработке техники с партнером. Pour exécuter le premier Kihon, Honteuchi, la garde se prend comme ceci. Okay. Deux mains sont en Honte. L'écartement entre les deux mains correspond à un avant-bras. Et ceci constitue la position la plus naturelle et elle ressemble étrangement d'ailleurs à la position que vous prendriez si vous preniez un sabre. Cette position s'appelle Hammi. Hammi parce que vous présentez seulement la moitié de votre corps à l'adversaire. Évidemment, cette position se répercute également au niveau des pieds. Et vous avez cette position Hammi avec les pieds à droite ou Hammi à gauche.
На протяжении веков традиционные тренировки были разработаны таким образом, чтобы научить учеников не только, собственно, боевым техникам, но и правильному применению боевой дистанции, правильной позиции тела и сохранению состояния постоянной боевой готовности. Entre autres choses que l'on pourrait dire, mais que je vous laisserai découvrir si vous décidez de pratiquer le jo, est le kiai. Dans cette école, on utilise deux sons différents pour le kiai, suivant si l'on coupe ou suivant si l'on frappe. Le kiai pour la coupe se fait ei, et pour la frappe se fait ot. Donc oui, ça donne ei, o, ot.